Вы когда-нибудь задумывались над тем, что происходит с Землей после того, как из нее выкачали нефть? Нам рисуют пугающие картинки, пустые каверны и гигантские дыры в недрах, которые могут обрушиться, превратив города в руины. Кажется логичным, если мы забрали миллионы тонн жидкости, там должна остаться пустота. Но что, если я скажу вам, что сама идея выкачивания нефти – лишь верхушка айсберга, а реальность куда более странная? На самом деле, если бы под землей существовали пустые озера, планета давно бы провалилась под собственным весом. Правда в том, что нефть – это не жидкость в открытом пространстве, а холодный и на вид абсолютно сухой камень. Она заперта внутри гранита и песчаника, словно в микроскопических тюрьмах. Сегодня на канале «Скрытый горизонт» мы разрушим главные мифы о черном золоте. Вы узнаете, почему под землей на самом деле нет никаких нефтяных озер и рек. Мы разберем, как стальные буры умудряются поворачивать под прямым углом и зачем нефтяникам нужен подземный спецназ из бактерий. И самое главное, мы выясним, почему официальная теория о происхождении нефти из останков динозавров может оказаться величайшим заблуждением в истории науки. Мы начинаем погружение в мир, где камни умеют плакать. Давайте начнем с самого большого заблуждения, которое нам годами навязывали иллюстрации в старых книгах. Когда мы слышим слово «месторождение», мозг рисует гигантскую полость под землей, заполненную густой темной жидкостью. Кажется, что бурение – это просто попытка проткнуть крышу этого гигантского подземного хранилища. Но если вы когда-нибудь видели настоящий керн, образец породы, поднятый с глубины нескольких километров, вы будете шокированы. Перед вами окажется обычный кусок серого песчаника или плотного известняка. На вид он сухой, твердый и совершенно безжизненный. Где же здесь нефть? Секрет кроется в микромире. Представьте себе обычный кухонный кирпич или кусок рафинада. Если вы капнете на них воду, она не останется на поверхности, а мгновенно исчезнет внутри. Это происходит потому, что твердое тело пронизано миллионами микроскопических каналов и пор. Нефтяной пласт – это и есть такой кирпич, только невероятно огромный. Нефть в нем находится в состоянии капиллярного удержания. Она буквально впитана в камень. Расстояние между зернами песка в такой породе может быть меньше 10 микрон. Это в 10 раз тоньше человеческого волоса. Именно в этих микроскопических тюрьмах под чудовищным давлением миллиарды лет томится черное золото. И здесь возникает главный инженерный вопрос. Как заставить твердый камень отдать жидкость, которую он держит мертвой хваткой? Если вы просто пробурите дыру, вы получите лишь жалкие капли. Добыча нефти – это не черпание воды из колодца. Это процесс управления пластовым давлением. Инженерам приходится создавать искусственную разницу давлений, чтобы заставить каждую микрокаплю нефти начать движение через лабиринты камня к вашей скважине. Более того, как только мы забираем нефть, поры камня не остаются пустыми. Под действием колоссального веса выше лежащих скал эти поры могли бы захлопнуться, вызвав катастрофическое проседание почвы на поверхности. Чтобы этого не произошло, освободившееся пространство тут же заполняется либо природной пластовой водой, которая всегда окружает нефть, либо газом. В некоторых случаях инженеры специально закачивают туда воду, чтобы поддерживать скелет горы. Так что забудьте о пустых пещерах. Под землей всегда царит абсолютная плотность, и борьба идет за каждый миллиметр пространства внутри самого камня. Если миф о подземных озерах мы разрушили, то пора разобраться с тем, как инженеры добираются до этой нефти, запертой в камне. Большинство из нас представляет себе буровую установку как гигантскую вертикальную дрель. Она сверлит ровную дыру строго вниз, пока не упрется в заветный пласт. В начале 20 века так оно и было. Но современная скважина – это не прямая палка. Это сложная, извилистая траектория, которая больше напоминает движение змеи или корни гигантского дерева. Добро пожаловать в мир направленного и горизонтального бурения. Представьте, что нефтяной пласт на глубине 3 километров имеет форму тонкого блина толщиной всего в несколько метров, но растянутого на километры в разные стороны. Если вы просто проткнете его вертикально, площадь соприкосновения скважины с нефтью будет ничтожной. Это все равно, что пытаться выпить океан через игольное ушко.
Чтобы решить эту проблему, инженеры научились совершать невероятный маневр. На огромной глубине, под колоссальным давлением, стальной бур начинает плавно поворачивать. Он отклоняется от вертикали, описывает дугу и входит в нефтяной пласт не сверху вниз, а сбоку, продолжая движение горизонтально прямо внутри скалы. Длина такого горизонтального участка может достигать 5, 8 и даже 12 километров. Это позволяет одной скважине собирать нефть с огромной территории, заменяя собой десятки старых вертикальных вышек. Но как можно управлять сверлом на таком расстоянии? Ведь там внизу нет водителя. Секрет кроется в уникальных забойных двигателях и системах телеметрии. Внутри буровой колонны установлены высокочувствительные датчики и гироскопы, которые в реальном времени передают данные на поверхность с помощью импульсов в буровом растворе. Инженер в операторской за 1000 километров от месторождения видит на мониторе каждый миллиметр пути. Он может менять направление наконечника, обходить твердые породы и точно следовать за изгибами нефтяного пласта. Точность этого процесса поражает. Представьте, что вы стоите на крыше небоскреба в Нью-Йорке и пытаетесь попасть кончиком длинной гибкой нити в замочную скважину в Лос-Анджелесе. Это не просто инженерия, это настоящее искусство навигации в раскаленном аду недр, которое превращает современную добычу нефти в одну из самых высокотехнологичных отраслей человечества. Теперь, когда мы знаем, что нефть заперта в микроскопических порах камня, а наши скважины тянутся вдоль пласта на километры, возникает главный вопрос: как заставить этот монолит отдать все содержимое? Ведь даже самая длинная скважина соприкасается лишь с малой частью породы. Чтобы решить эту задачу, инженеры используют технологию, которую часто называют подземным штормом или гидроразрывом пласта – ГРП. Это, пожалуй, самый зрелищный и одновременно пугающий процесс в современной нефтедобыче. Суть метода заключается в том, чтобы буквально разорвать скалу изнутри, создав в ней сеть искусственных трещин. Работает это так. В скважину под чудовищным давлением, до 1000 атмосфер, закачивается специальная жидкость. Представьте себе давление, которое испытывает корпус подводной лодки на предельной глубине, только здесь оно направлено изнутри наружу. В какой-то момент порода не выдерживает и трескается. Эти трещины разлетаются в стороны от скважины на десятки и сотни метров, превращая плотный камень в подобие разбитого лобового стекла автомобиля. Но есть одна проблема. Как только давление упадет, под весом миллионов тонн вышележащих скал эти трещины мгновенно захлопнутся, и работа пойдет на смарку. Чтобы этого не произошло, вместе с водой под землю закачивают миллионы тонн пропанта. Это особый, сверхпрочный керамический песок. Каждая песчинка здесь работает как стальной клин, не давая трещине закрыться. В результате мы получаем под землей гигантскую разветвленную сеть автомагистралей, по которым нефть из самых дальних уголков пласта начинает стекаться к нашей скважине. Многие опасаются, что такие взрывы под землей могут вызвать землетрясение или обрушение на поверхности. Однако инженеры успокаивают. Трещины ГПП по толщине редко превышают несколько миллиметров. От поверхности их отделяют километры монолитной породы. Это не разрушение планеты, а тонкая хирургическая операция. Без этой технологии добраться до так называемой трудной нефти было бы физически невозможно. Именно гидроразрыв пласта позволил человечеству получить доступ к запасам, которые еще 20 лет назад считались недосягаемыми, и именно он является ключом к энергетической безопасности будущего. Но это лишь начало, ведь впереди нас ждет самая загадочная часть – происхождение самой нефти. Откуда на самом деле берется нефть? Если вы откроете школьный учебник, вам расскажут стройную теорию о динозаврах и папоротниках. Якобы сотни миллионов лет назад планктон и древние леса оседали на дно океанов, смешивались с илом и под давлением превращались в горючую жидкость. Это называется органической теорией. Согласно ей, нефть – это исчерпаемый ресурс. Мы просто вычерпываем наследие древних эпох, и рано или поздно оно закончится. Именно на этом страхе дефицита строится вся мировая экономика и цены на топливо.
Но что, если эта теория – лишь удобное упрощение, а на деле все обстоит иначе? Существует альтернативный взгляд, который десятилетиями поддерживали выдающиеся ученые, включая Дмитрия Менделеева. Это абиогенная теория. Ее сторонники утверждают, нефть – это не перегнившие динозавры. Это первичный продукт химических реакций, которые происходят в мантии Земли на глубинах более 100 километров. Там, в условиях запредельных температур и давлений, углерод и водород соединяются в сложные цепочки углеводородов. Затем эта сверхгорячая смесь под огромным давлением буквально выдавливается вверх через разломы в земной коре, оседая в тех самых пористых камнях, о которых мы говорили ранее. Самое поразительное в этой теории то, что она превращает нефть из исчерпаемого ископаемого в возобновляемый ресурс. И у этой идеи есть шокирующие доказательства. Существуют старые месторождения, которые официально считались исчерпанными и были законсервированы еще в середине прошлого века. Однако спустя десятилетия инженеры обнаружили невероятный факт. Скважины снова полны. Нефть в них поднялась из еще более глубоких горизонтов, словно кто-то невидимый долил топливо в пустой бак. Более того, углеводороды находят там, где по законам органической теории их быть не должно. Например, в гранитных плитах, где никогда не было ни планктона, ни лесов. И если абиогенная теория верна, то наше представление о конце нефтяной эры – это грандиозная ошибка или осознанная манипуляция. Возможно, под нашими ногами скрыт практически бесконечный океан энергии, который постоянно пополняется из самого сердца планеты. Но пока ученые спорят о происхождении черного золота, инженеры уже создают технологии, которые позволяют управлять добычей буквально из космоса. Современное месторождение – это не просто вышки, а гигантский живой организм, пронизанный нервной системой из оптоволокна и датчиков. Мы вступили в эпоху интеллектуальных скважин, где решение принимает искусственный интеллект. Что это такое? Представьте стальную трубу, уходящую вглубь Земли на 5 километров. Внутри нее установлены сотни сенсоров, работающих в раскаленном аду при температуре свыше 150 градусов. Они в реальном времени измеряют все – состав жидкости, давление и даже микровибрации скал. Если в нефть начинает подмешиваться вода, главная беда нефтяника – система не ждет человека. Подземные клапаны сами перекрывают нужный участок. Скважина буквально хирургически выбирает, из какого миллиметра пласта ей пить нефть прямо сейчас. Самое невероятное происходит в центрах управления за тысячи километров от вышки. На экранах развернуты цифровые двойники, полные 3D-копии того, что творится в недрах. Компьютерные модели анализируют данные и предсказывают поведение пласта на годы вперед. Если давление падает, система сама усиливает закачку воды в нужных точках, вытесняя нефть к выходу. Мы больше не ищем нефть вслепую. Мы видим ее сквозь километры камня с помощью сейсмического сканирования, как врачи видят органы на МРТ. Это превратило грязную индустрию в стерильный, высокоточный процесс. Однако иногда природа ставит задачи, которые не решить даже суперкомпьютером. И тогда на помощь приходят те, кто жил на планете задолго до людей – микроскопические союзники нефтяников. В нефтяной индустрии это называют методами повышения нефтеотдачи, но на деле это настоящая биологическая война за ресурсы. В игру вступает подземный спецназ – специально выведенные штаммы бактерий. Как это работает? Представьте, что нефть в камне стала слишком густой, как засахаренный мед, который невозможно вылить из банки. Чтобы размягчить ее, инженеры закачивают в скважину миллиарды микроорганизмов вместе с питательным раствором. Оказавшись в раскаленных глубинах, эти бактерии начинают активно размножаться и вырабатывать природные растворители, газы и биокислоты. Они буквально пережевывают сложные углеводороды, делая их текучими. Это похоже на то, как если бы вы добавили каплю фейри в жирную сковородку. Жир мгновенно расщепляется и смывается водой. Но микробы делают еще одну важную вещь. Они создают тончайшие биопленки внутри слишком крупных каналов, по которым вода просто пролетает мимо нефти. Перекрывая эти пути, бактерии заставляют воду сворачивать в те мелкие поры, где еще спрятано черное золото. Таким образом,
Крошечные существа выполняют работу, с которой не справились бы тысячи тонн дорогостоящего оборудования. Самое удивительное, что этот метод один из самых экологичных. Вместо агрессивной химии мы используем силы самой природы. Бактерии живут, работают и умирают прямо в пласте, превращаясь в часть экосистемы недр. Использование микробного десанта позволяет реанимировать месторождения, которые считались безнадежными еще 30 лет назад. Это еще раз доказывает, в борьбе за энергию будущего побеждают не только самые сильные насосы, но и самые умные технологии, способные объединить мощь машин и гибкость биологии. Но что, если само давление, с которым мы боремся, это не враг, а главный союзник? Когда мы, наконец, пробили путь сквозь километры скал и создали сеть трещин, в дело вступает самая мощная сила на планете – энергия недр. В этот момент скважина превращается в настоящий вулкан, который инженеры обязаны укротить. Вы наверняка видели в старых фильмах кадры, где из земли вырывается черный столб нефти, обливая все вокруг, а рабочие радостно подбрасывают каски. В современной индустрии такой фонтан считается не праздником, а катастрофой и признаком потери контроля. На глубине в несколько километров нефть находится под чудовищным пластовым давлением. Она сжата весом горной породы и растворенными в ней газами, словно газировка в бутылке, которую трясли целый час. Как только бур вскрывает пласт, это давление устремляется в единственную точку выхода – нашу скважину. Если его не сдерживать, стальные трубы весом в десятки тонн могут вылететь из земли, как пробка из шампанского. Для обуздания этой первобытной мощи используется превентор – гигантское стальное устройство весом с многоэтажный дом, установленное на устье скважины. Это своего рода стоп-кран планеты. Его задача – в доли секунды перекрыть поток, если давление станет критическим. Но инженеры стараются не просто сдерживать эту энергию, а использовать ее. На начальном этапе месторождение живет за счет фонтанного способа. Давление настолько велико, что нефть сама поднимается на поверхность без единого насоса. Это самый дешевый и эффективный период добычи. Однако со временем батарейка пласта садится, давление падает и нефть затихает. Чтобы она продолжала течь, инженеры начинают закачивать в соседние скважины воду или газ, искусственно создавая давление, которое буквально выдавливает остатки ресурсов к выходу. Это похоже на то, как вы выдавливаете последние остатки зубной пасты из тюбика. Удивительно, но даже при самых совершенных технологиях мы забираем лишь от 30 до 40% нефти, содержащейся в пласте. Остальное остается в камне навсегда, ожидая технологии будущего. Мы научились покорять давление и температуру, но главный секрет – роль нефти в судьбе человечества – все еще скрыт за горизонтом. Мы привыкли воспринимать нефть как просто топливо для автомобилей или ресурс, за который сражаются политики. Но правда в том, что черное золото – это невидимый фундамент всей нашей цивилизации. Оглянитесь вокруг. Корпус вашего телефона, лекарства в аптечке, одежда на вас и даже удобрения, благодаря которым на планете нет массового голода. Все это производные той самой маслянистой субстанции, которую инженеры с таким трудом добывают из пор древних камней. Нефть – это концентрированная энергия самой Земли. И как мы увидели сегодня, процесс ее получения давно перестал быть просто выкачиванием. Это симбиоз высшей математики, космических технологий и биологических экспериментов. Мы научились видеть сквозь километры скал, управлять микроскопическими бактериями и укрощать давление, способное стирать города. Но главный вопрос остается открытым. Является ли нефть конечным даром древних лесов, или же планета сама генерирует ее в своих раскаленных недрах, делая этот ресурс практически вечным? Если абиогенная теория верна, то мы стоим на пороге новой эры, где страх перед энергетическим кризисом окажется лишь пережитком прошлого. Но пока наука ищет ответы, одно остается неизменным. Каждый раз, когда вы видите свет в окне или летите в самолете, знайте, за этим стоит невероятный труд миллионов людей и технологии, граничащие с магией. Сегодня мы приоткрыли завесу над тем, что скрывает скрытый горизонт наших недр.
какая из теорий происхождения нефти кажется вам более убедительной. Верят ли ваши друзья в подземные озера? Или теперь вы сможете их переубедить? Пишите свои мысли в комментариях. Для нас важно ваше мнение. Ставьте лайк, если сегодня вы узнали что-то новое, и обязательно подписывайтесь на канал. Впереди нас ждет еще много фактов, которые заставят вас иначе взглянуть на привычный мир. До встречи в следующих выпусках.